Жил-был принц, и жил он на левом берегу реки Енисей, города Красноярска. Узнал он, что на правом берегу живет красивая принцесса. Решил он жениться на ней. Но как добраться до принцессы? Не было в царстве мастера, который мог бы построить мост. И отправился он в другое царство, южное. И тут навстречу ему выскочил злой злодей. Он хотел узнать, где живет принцесса, как до нее добраться. Принц достал меч, и стали они воевать. И принц его победил. Приехал он в другое царство. Нашел там мастера, который умел все делать. Через 8 дней мост был окончательно готов. Принц заказал большой торт и купил кольцо и отправился к невесте. Принцессе понравился мост и кольцо, и она влюбилась в принца. Они поженились и жили долго и счастливо. Вот так появился коммунальный мост.